Утром 20 октября грузовой Boeing 747 во время посадки на северной взлетно-посадочной полосе международного аэропорта Гонконга пробил ограждение в конце полосы и столкнулся с патрульной машиной, в результате чего машина упала в море. Находившиеся в машине двое сотрудников службы безопасности погибли. После падения в море корпус самолета разломился на две части. Все 4 члена экипажа на борту самолета были спасены и доставлены в больницу. В результате инцидента 12 запланированных рейсов были отменены. Департамент гражданской авиации Гонконга начал расследование причин происшествия.